Личный состав Державной специальной службы транспорта находится в 47 местах. Задание следующее. Первое. Это активная участь саперов в антитеррористической операции по обезвреживанию взрывоопасных предметов. Второе. Нами наведены два наплавных понтонных моста в районе Славинска и в районе Красного Лимана. Третье. Значит, нами восстановлены три школы, один детский садик здесь в городе Славинске. И механизированный комплекс, который в течение четырех месяцев в прошлом году и в этом году выполняет задачи по инженерному оборудованию участков местности для войск Збройных сил Украины. Единственный наплавной парк НЖМ-56 есть в Державной специальной службе транспорта. Значит, особенность этого парка заключается в том, что он предполагает переправлять не только гусеничную колесную технику, но и железнодорожные составы с военной техникой. Значит, время наводки моста порядка двух суток, протяженность моста порядка 500 метров в комплект. Специальной техникой и вооружением мы обеспечены порядка на 80%. То есть у нас в принципе нет проблем с обеспечением техникам и вооружением.